Приехали на очередной наш объект. Здесь мы строим камин с нишами по бокам под дрова. В этой беседке будет теплый пол, поэтому уровень чистого пола поднимется на 14 сантиметров. Предусмотрев это, мы подняли камин на это расстояние. По окончанию всех работ камин будет на комфортном для клиента уровне. Печной комплекс от несущих стен беседки отбит термостойким материалом. Это материал, который не пропускает тепло, чтобы никакие температурные воздействия не влияли на саму стену. Также этот материал присутствует и в самом камине. Он точно так же разделяет внутренний контур, это саму топку, от наружного контура, чтобы само тепло не уходило у нас наружу, а сохранялось все внутри.